Первый, может... А ну давайте, давайте, прошу прощения Смотрите, тот же ответ, что Ира дала Некорректно рассказывать сегодня Мы еще не сообщили своим акционерам то есть У нас есть Он действительно связан с тем, что Каждому, во члену ассоциации Будет предложена одна акция вот, Член ассоциации Работал, не работал Дальше весомый пакет пойдет За прошлые заслуги, то есть какие заслуги Кто сколько больше денег дал в ассоциацию Путем членов членским ее кто-то создавал, а кто не создавал, кто-то просто был членом ассоциации и там, не имел терминала и не платил. Вот да? этот актив по действию реализации. И еще один кусок будет оставлен, будет предложено. Предложено решение собрания будет. Будет предложено оставить чтобы распределить его через пропорционально, кто больше сделок совершит, пропорционально между ними будет распределение. Чтобы дать интерес перенести свой бизнес на эту биржу. Мы нашли такой компромиссный вариант, который вроде как бы А. Отметил каждого члена ассоциации, никто не забыл. Б. Учел прошлый вклад материальный. О. Участвовал, продвигал, лоббировал и так далее. И четвертое. Кусок оставим, как создать все-таки какой-то блок эффективных собственных. Мы это понимаем на примере успешно действующих бирж. той же УГЭ. Появляется какая-то группа эффективных собственных, заинтересованных. Биржа да. от этого хорошо, больше бизнеса, больше оборота тогда только уточните, а какие-то ну, по менеджменту, например, квоты есть или там по Смотрите, ведущим? квоты будут предложены. тем сильнее позиции инициативной группы. Простите, а какое право мы можем рассказывать об этом? Подумайте. Если совет принял это решение, вы говорите, 24 -го числа, то... Совет принял решение предложить его собрание. Собрать. И оно будет собрать. Более того, оно будет в материалах, разослано всем участникам на днях. Даже до собрания. То есть, найдем... в тот момент, когда оно будет разослано...